Всем привет, дорогие зрители моего канала, с вами Влад, и сегодня мы будем... Э, э, ну, сегодня я вам покажу, как же можно снимать видео на экран, чтобы у вас показывался экран. Короче, для этого нам понадобится она, программка, которая называется Madison... Э, Samsung, у Samsung, да? А, есть еще. Один. Где можно скачать? Можно скачать в Play Market, вот, например, заходим в Play Market. Вот запишите мой и у вас такая программка скачивайте и вы можете снимать через Android. Вот. Но чтобы снимать через Android, вам надо версия или 4.2, э, или 4.4, 4, или 5.0. 5.0, значит, лагать вы не будет. У меня 4.2, то есть лагают. Ну ничего страшного можно же снимать ну давайте вот например за... я сейчас снимаю по этой вот вы нажимаете запись экрана и у вас потом появляется как же снимать у вас появляется вот такое вот окошко такое вот и мы уже с помощью этого снимать у вас на экране такой 3 2, 1. вы снимаете я всем спасибо за просмотр ставим лайки подписываемся на канал всем удачи и всем пока